Прогноз погоды. У нас сейчас на улице сильный дождь. Наконец-то не так уж жарко. Сейчас я вам покажу с другой стороны. Здесь лучше видно. Вот такая у нас погода. Дождливая. И, кстати говоря, Дима Плей, ты не расстраивайся, то, что я не могу сделать стрим. Я буду что-нибудь придумывать. Буду так видео снимать и с вами в комментариях вот так общаться. Кстати говоря, Дима Плей, можешь мне под этим видео написать свой номер телефона? Мы с тобой можем так поговорить. А то просто так неудобно мне видеть твое видео. Мои сообщения не сразу приходят же. Поэтому. Ну, ребята, это вот такая у нас погода на улице. Пока-пока. Ставь лайк, если тоже видишь такое.